Меня зовут Дина Болотова. Вчера первый раз на заседании суда за последние два дня в принципе, я увидела Юрия. Он стоял, держался, конечно, мужчина. Вот. Но это был первый раз, когда мы его увидели за последние два дня. 1 декабря в начале 5-го он поехал на Майдан. Каким образом он оказался возле банковой приносили все эти события, я сейчас не могу сказать, потому что я просто не знаю. В а, Фейсбуке, в постах его друзей, я увидела, что его забрали в Печерское МВД. То есть началось активно все говорить о том, что Юрий Голотов попал в Печерское МВД, срочно надо что-то делать. Я начала звонить в ОВД. В ВВД мы говорили все одно и то же. К нам никто не поступает. У нас нет никого. Я звонила на скорую помощь. В скорую помощь он не поступал. В час ночи от своих друзей, которые тоже помогали мне искать, я получила видео, на котором он сидел под панелью, Веркуд хватал его, скажем так, на капюшон куртки, ставил на колени, бил палками туда, куда мог ударить. Я его, конечно, узнала, начала звонить в 102. В 102 мне ответили, девушка, вы что, Берку людей, какого не может быть. Я их попросила отреагировать на звонок. В два часа ночи ко мне приходили ряд милиции, мы с ним смотрели вместе это видео. Они это все протоколировали. И в 4 часа утра, ну, до 4 утра, мы, в принципе, даже не знали, где он находится. Узнали мы в 9 утра я позвонила, я начала повторно обзванивать в РВД. В 9 утра нам в Шевченковском сказали, что Юрий Болотов ночью отвелен на косогорный переулок Максим в, в СИЗО, где находится сейчас. 2 декабря мы вместе с адвокатами поехали в СИЗО. Встречи не предоставлялось ни ни адвокатам. То есть в тот день мы обращались к оперативной группе пятого канала это было около 10 вечера, фиксировали факт того, что наших адвокатов даже не пустили на свидание и ничего не рассказали. И уже вчера в суде в 7 часов вечера и чтение решения суда. Мы на него хотя бы посмотрели, удостоверились в том, что он действительно есть, что он живой, и более менее что Конечно, решение суда нас устроило, то есть это, я вам просто хочу объяснить, что это человек, который в своей жизни наверное, лишний раз грубого слова не сказал. Не то что там, близким, соседям, даже посторонним людям. Все, кто его знает, знают его с положительной стороны. И я не знаю, как можно поверить в то, что он в маске, как вчера говорили на суде, что они в масках, в кашках, с палками с этими коктейлями. Но мне просто интересно, что из такого количества нашему, скажем так, нашим правоохранительным органам удалось выдернуть именно организаторов этого всего, что в таком количестве людей попались именно они, организаторы. И я, если можно, хочу зачитать обращение ко всем, к нам, и к родным, и к близким, и людям, которые сегодня здесь собрались. Потому что на самом деле сейчас, во-первых, хотела поблагодарить всех, кто оказывает поддержку. Это и свои, и чужие люди, которые звонят, чем-то помогают, спрашивают, чем помочь. Вам огромное спасибо, потому что мы вас действительно ощущаем за своей спиной. И нам от этого легче, мы чувствуем, что мы не одни. Я звертаюся до тих, хто не може знайти своїх родичів після подій 30 листопада 1 грудня, а також тих, чиї рідні та близькі були невинно засуджені за злочини, які не споювали. Мого чоловіка Юрія Болотова звинувачують в участі в масових заворушеннях та нанесенні травм працівникам міліції. 1 грудня він волею долею опинився на Бамкарі саме в той момент, коли там діяла група провокаторів. Співробітники Беркута повалили мого чоловіка на землю і продовжували по-звірячому бити. Це зафіксовано на відео. Потім його кудись відвезли, ми не змогли його знайти майже цілу добу. Нам сказали, що він у слідчому ізоляторі, де його ховали. Ми не знаємо, але адвокату так і не вдалося потрапити до нього. 3 грудня Юру вже судили в Шевченковському суді за закритими дверима без відеофіксації судового процесу та залучення преси. Йому та іншим хлопцям ніяк не пов'язаним між собою, ні спільними інтересами, ні знайомством, ні діяльністю обрали однаковий запобіжний захід два місяці утримання під вартою і винесли однакові зневинувачення, за якими їм вже загрожує від 5 до 8 років ув'язнення. Таким чином, до кримінальної відповідальності притягнуто людей, які зазнали тортури знущання з боку співробітників міліції. Всім зрозуміло, що фіктивні матеріали створювалися і копіювалися за одним шаблоном, поки міліція ховала мого чоловіка та інших хлопців від адвокатів та родичів. Завдання у них одна приховати злочин Беркута, заховати тих, хто дійсно провокував зіткнення, і посадити замість них інших.